أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В связи с одним походом я рассказывал о мученической смерти Хазрата Хубайба, и сегодня я расскажу о подробностях этого. Повествуется, что он был первым сподвижником, который был убит, будучи привязанным к стволу дерева, то есть его убили подобно убийству на кресте. Аллама ибн Аль-Асир Аль-Джазари повествует, что Хазрат Хубайб был первым сподвижником, который был казнен на пути Аллаха, будучи распятым на кресте. Еще в одном повествовании рассказывается, что курайшиты предлагали Хазрату Хубайбу отречься от ислама, и тогда они оставят его в живых, а если он не отречется, то грозили убить его. Хазрат Хубайб ответил им: «Моя гибель на пути Аллаха не имеет никакого значения», и затем он молился словами: «О Аллах, здесь нет никого, кто бы мог передать мое приветствие твоему посланнику, мир ему и благословение Аллаха, поэтому ты сам передай ему мое послание и сообщи ему обо всем, что здесь происходит». Хазрат Усама бин Зайд повествует: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился среди своих сподвижников и пребывал в состоянии получения откровения, и мы слышали, что он произносил: «Да будет для него мир, милости Аллаха и его благословения». И после этого он вышел из состояния получения откровения и, обращаясь к нам, сказал: «Приходил Джибраил, и он передал мне приветствие Хазрата Хубайба, его убили курайшиты». Еще в одном месте повествуется, что во время казни Хазрата Хубайба курайшиты собрали 40 человек, отцы которых были убиты в битве при Бадре, и курайшиты каждому из них дали по копью и сказали: «Это тот человек, который убил ваших отцов». И эти люди начали наносить Хазрату Хубайбу не сильные удары, но очень болезненные удары. И из-за этого Хазрат Хубайб испытывал сильную боль, его лицо повернулось в сторону Каабы, и он произнес: «Вся хвала принадлежит Аллаху, который повернул мое лицо в сторону Киблы, которая ему нравится». И после этого они убили его. Из этого повествования мы узнали, что курайшиты, многобожники, подвергали его сильным мучениям, пронзая его острием своих копий, и только после этого они убили его. А из повествования Сахих Бухари мы узнаем, что когда Хазрат Хубайб произносил строки стихотворения, к нему подошел Укба бин Харис и убил его. Укба бин Харис был известен по своей кунье Абу Сарваа. Согласно другой версии, Абу Сарваа Укбе бин Харису дали копье, когда он был еще ребенком, однако смертельный удар Хазрату Хубайбу нанес не он, а Абу Майсара Абдари. Некоторые историки написали, что курайшиты дали копье ребенку с целью мести, однако смертельный удар нанес не он, а другой человек. И некоторые историки написали, что Абу Сарваа был другим человеком, а Укба бин Харис был его братом. Повествуется, что когда Абу Майсара Абдари наносил свой брат, то его удар не достиг цели, и тогда Абу Сарва вышел вперед и нанес Хазрату Хубайбу смертельный удар и убил его.
Позднее Угба бин Харис, который во время победы над Меккой принял ислам, рассказывал: «В то время я был еще ребенком, и Абу Майсара Абдари дал мне копье и помог мне нанести удар Хазрату Хубайбу. Хазрат Мирза Башир Ахмад относительно этого написал: «Однако в то время, как курайшиты прониклись искренней враждой, о чувстве милосердия и справедливости не могло быть и речи. Таким образом, не прошло и нескольких дней, как люди Бану Аль-Харис и другие вожди курайшитов вывели Хубайба в открытое поле, чтобы казнить его и отпраздновать его смерть. Когда Хазрат Хубайб почувствовал приближение своей мученической смерти, он попросил курайшитов дать ему возможность совершить перед смертью 2 раката молитвы. Курайшиты, которые, возможно, хотели сделать исламское богослужение частью этого зрелища, дали ему разрешение на это. Хазрат Хубайб с большим вниманием и сосредоточенностью совершил 2 раката молитвы. Завершив свой намаз, он сказал курайшитам: «Я хотел продлить свой намаз еще больше, но потом подумал, что вы можете подумать, что я продлеваю свой намаз с намерением отсрочить смерть. Затем Хазрат Хубайб наклонился вперед, произнеся следующее двустишие. «Если я, будучи мусульманином, принимаю мученическую смерть за дело ислама, мне все равно, с какого бока я приму мученическую смерть. Все это ради Бога. И если мой Бог пожелает, Он благословит каждую мою отрубленную конечность». Последние слова этих стихов, возможно, еще звучали на языке Хубайба, когда Угба бин Харис выступил вперед, и этот возлюбленный посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал мучеником. В другом повествовании рассказывается, что курайшиты повесили Хазрата Хубайба на ветке дерева и затем убили его несколько раз, пронзив копьями. Хазрат обетованный реформатор в одном месте написал: «Когда настал его последний момент, Хазрат Хубайб попросил разрешения совершить перед смертью 2 раката молитвы. Курайшиты разрешили ему сделать это, и Хубайб принародно вознес Богу свои последние в этом мире молитвы. Когда он завершил молитву, он сказал, что хотел бы продолжить ее, но не сделал этого, чтобы не внушить никому мысли о том, что он боится смерти. Затем он спокойно склонил голову перед мечом убившего его. Сделав это, он произнес следующие стихи. «Если я умираю мусульманином, я не печалюсь о том, направо или налево падет мое обезглавленное тело. Для чего? Моя смерть — это путь к Богу. Если Ему угодно, Он благословит любую часть моего расчлененного тела». Хубайб едва успел произнести эти строки, как меч палача пал на его шею, и он стал мучеником. Хазрат Абу Хурайра повествует, что Хубайб был первым, кто положил начало совершению мусульманами 2 ракатов молитвы перед казнью. Мольба Хазрата Хубайба против врагов и ее принятия. Аллама ибн Хаджар Аскалани, толкователь хадисов Бухари, давая толкование хадисов о походе в Раджа, написал: «Хазрат Хубайб перед смертью молился словами: „О Аллах, сосчитай их“, то есть сосчитай моих врагов, чтобы отомстить им». В другой версии он произнес эту мольбу с дополнительными словами: «О Аллах, сосчитай их и уничтожь их одного за другим, и не оставляй из них никого».
И когда Хазрат Хубайб произнес эту мольбу, один из многобожников, который слышал его мольбу, из-за страха упал на землю, и затем было засвидетельствовано, что все неверные, которые убивали его, умерли в течение 1 года после его гибели, кроме того, кто в страхе упал на землю. Но нигде нет доказательств того, что все они умерли в течение 1 года. Да, можно говорить о том, что, возможно, большинство из них умерли, и таким образом мольба Хазрата Хубайба была принята с прекрасным величием, и одни из них стали обитателями ада, а оставшиеся стали мусульманами во время победы над Меккой. Еще один биограф написал: услышав слова мольбы из уст Хазрата Хубайба, курайшиты задрожали от страха, и они были убеждены в том, что его мольба не останется безответной. Харис бин Барса рассказал: в то время я еще не был мусульманином, и когда я слышал слова его мольбы, я был убежден в том, что его мольба не оставит в живых никого из убийц, и поэтому многие из неверных многобожников, затыкая свои уши, убежали оттуда, и некоторые из них старались спрятаться друг за друга, чтобы спасти себя от последствий этой мольбы, а другие, согласно своей традиции, либо прятались за деревьями, либо легли на землю. Они думали, что таким образом они могут защитить себя от последствий этой мольбы. Они были убеждены в том, что тот, кто во время мольбы будет лежать на боку, защитит себя от мольбы против него. Хазрат Муавия ибн Абу Суфьян рассказал об одном событии, произошедшем с ним и его отцом до принятия имя ислама. Он рассказал: «Я также, подобно другим людям, вместе со своим отцом присутствовал на месте казни Хазрата Хубайба, и я видел, что мой отец сильно испугался мольбы Хазрата Хубайба, и он сильно толкнул меня, чтобы я упал на землю, и я сильно ударился о землю и долго ощущал эту боль». Хувейтаб ибн Абдуль-Узза, который принял ислам во время победы над Меккой, рассказал: услышав мольбу Хазрата Хубайба, я сразу же заткнул свои уши и убежал оттуда, чтобы его мольба не преследовала меня. Хаким ибн Хизам повествует: услышав мольбу Хазрата Хубайба, от страха я спрятался за деревьями. Джибер ибн Мутам повествует: я не мог вынести мольбу Хазрата Хубайба и спрятался за людьми. Науфаль ибн Муавия Дели стал мусульманином во время победы над Меккой, и он рассказал: в тот день я был там и слышал мольбу Хазрата Хубайба. Я был убежден в том, что из-за его мольбы никто из присутствующих не останется в живых, и я сильно испугался и припал к земле. Эта его мольба получила большую известность среди курайшитов, и более месяца на всех собраниях курайшитов его мольбу вспоминали со страхом, и о ней велось много разговоров. Повествуется, что среди собравшихся также был человек по имени Саид ибн Амир. Впоследствии он стал мусульманином, и даже до халифата Хазрата Умара всякий раз, когда он вспоминал о событии с Хазратом Хубайбом, он падал в обморок. О Саиде ибн Амре также повествуется, что Хазрат Умар в период своего халифата назначил его наместником одного из регионов Сирии. И иногда, находясь среди людей, он падал в обморок, и люди стали жаловаться Хазрату Умару, что он назначил наместником больного. И когда он пришел к Хазрату Умару, Хазрат Умар спросил его: «О, Саид, страдаешь ли ты от какой-либо болезни?» Он ответил: «О, Амир уль-Муминин, я не страдаю ни от какой болезни. Дело в том, что когда я вспоминаю о событии убийства Хазрата Хубайба, то поскольку я присутствовал там, вспоминая его мольбу, я падаю в обморок от страха». Отправление посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сподвижников для того, чтобы снять Хазрата Хубайба с креста. Повествуется, что курайшиты назначили 40 человек для охраны мертвого тела Хазрата Хубайба, а не оставили его повешенным на кресте, чтобы оно там еще гнило и истлело. Таким образом, они хотели продлить свою месть ему. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Мигдата и Хазрата Зубайра ибн Аввама, чтобы они сняли его тело с креста.
Всевышний Аллах сообщил Хазрату посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о произошедшем с Хазратом Хубайбом. Еще в одном повествовании рассказывается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Тот из вас, кто снимет Хубайба с креста, войдет в рай». Хазрат Зубайр ибн Авам сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, я и мой друг Мигдад ибн Асвад сделаем это». И когда они достигли того места, где был повешен Хазрат Хубайб, они увидели там крепко спящих 40 человек, и они вместе сняли тело Хазрата Хубайба с креста, и это был 40-й день после его мученической смерти. Хазрат Зубайр положил его тело на своего коня, и они уехали оттуда. И когда неверные узнали, что тела Хазрата Хубайба нет, они сообщили об этом курайшитам, и они отправили в погоню за ними 70 человек, и они догнали их. Увидев их, Хазрат Зубайр положил тело Хазрата Хубайба на землю и, сняв со своей головы чалму, сказал: «Я Зубайр бин Авам, и этот мой друг бин Асвад. Мы оба являемся храбрыми львами, и мы оба оставили дома своих детей. Если вы хотите, мы встретим вас стрелами или нападем на вас. Или если вы желаете, то возвращайтесь». И многобожники вернулись. И затем, когда Хазрат Зубайр вернулся к тому месту, где он оставил тело Хазрата Хубайба, то его тело там не оказалось, его поглотила земля. И после этого Хазрат Хубайб получил прозвище Бали-уль-Арз, тот, кого поглотила земля. Относительно исчезновения тела Хазрата Хубайба существуют разные и удивительные повествования. Я расскажу о них, и в конце я расскажу о том повествовании, которое является правильным и достоверным. Повествуется, что когда Хазрат Зубайр и Хазрат Мигдад пришли в Медину, в это время у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился Джибраил, и, указывая на них обоих, он сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «О Мухаммад, из всех твоих сподвижников этими двумя гордятся ангелы». В биографических книгах также повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Амара ибн Умая одного в качестве разведчика, чтобы он привез тело Хазрата Хубайба. Он рассказал: «Я пришел на то место, где был повешен Хазрат Хубайб, и я испугался находившихся там людей. Но ночью, найдя подходящий момент, я подошел к нему и снял его тело с креста, и его тело упало на землю, и затем я на некоторое время отошел и услышал какой-то звук с одной стороны, и затем я подошел к месту падения его тела, но его там не оказалось, его словно поглотила земля, и до сегодняшнего дня нет никаких следов его». Это повествование также передано с преувеличением, но в истории записаны такие повествования. Согласно еще одному повествованию, вместе с Хазратом Амаром ибн Умай был отправлен Хазрат Джаббар ибн Сахар, и они сняли тело Хазрата Хубайба и ушли оттуда, а когда их обоих преследовали охранявшие их тело курайшиты, Хазрат Джаббар бросил его тело в реку, и таким образом Всевышний Аллах скрыл его тело от неверных многобожников. Одним словом, как я уже сказал, есть много разных повествований об этом событии, и это повествование, в котором повествуется, что когда их преследовали неверные, Хазрат Джаббар бросил его тело в реку, и его унес поток воды, кажется наиболее правильным. И мы часто видим, что поток воды уносит тела людей. Одним словом, неверные не нашли его тело, и о нем было известно, что его поглотила земля, и он получил прозвище Бали-уль-Арза, тот, кого поглотила земля. Всевышний Аллах сохранил его тело от осквернения, которое хотели совершить неверные, и Всевышний Аллах поступает так со своими возлюбленными, сохраняя их тела. Недавно я рассказывал об одном событии, во время которого Всевышний Аллах сохранил одно тело посредством шершней и пчел, и неверные не смогли подвергнуть это тело осквернению. Одним словом, они были людьми, любящими Всевышнего Аллаха и жертвующими своей жизнью ради Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах ценил их и после их смерти сохранял даже их тела.
И на этом заканчивается повествование об этом походе. कि उनकी नाश जमीन में गायब हो गई। वो कुफार तो जो कुछ करना चाहते थे वो कर ना सके और इस तरह नाश को अल्लाह ताला ने बेहरमती से महफूज रखा। अल्लाह ताला इस तरह भी अपने प्यारों का को हिफाजत करता था, जहाँ बहुत से ऐसे हैं ऐसे मौके जहाँ नाशों को महफूज रखा। मैंने एक वाक़या सुनाया था। Я вновь хочу обратить ваше внимание на то, чтобы вы продолжали молиться за палестинцев. Теперь в отношении них приступили все пределы жестокости. प्यार करने वाले और अल्लाह की खातिर कुर्बानियाँ करने वाले थे और अल्लाह ताला भी उनके कदर करता था। Раньше США говорили, что Рафах будет их красной линией, а теперь говорят, что это не будет концом, и теперь неизвестно, что для них будет являться красной линией, и сколько сотен тысяч людей они хотят убить. Пусть Всевышний Аллах спасет от притеснителей мир и особенно невинных палестинцев. Также молитесь за жителей Судана, там они убивают друг друга, мусульмане убивают других мусульман. Пусть Всевышний Аллах дарует им разум, и они последуют повелениям Всевышнего Аллаха, чтобы спасти себя от наказания Аллаха. Молитесь также за мусульман Ахмади в Йемене, находящихся в заключении. Пусть Всевышний Аллах создаст средства для их освобождения. Молитесь за мусульман Ахмади в Пакистане. Там ситуация постоянно меняется. Сейчас приближается Ид, и поэтому муллы начинают поднимать шум. Пусть Всевышний Аллах защитит каждого мусульманина Ахмади от их зла и сделает так, чтобы мусульмане Ахмади как можно скорее были освобождены из заключения. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву Джаназа Гайб в отсутствии тела покойного по двум покойным. Имя первого покойного — Чодри Мунир Ахмад. Он был миссионером и директором MTA International Teleport America, международного телепортационного центра MTA в Америке. Он умер недавно в возрасте 73 лет. Инна лилляхи ва инна илейхи раджиун. Ахмадият пришел в их семью посредством его прадеда по материнской линии, матери Маульви Фазаль-Дин Сахиба, да будет доволен им Аллах. Его имя записано в числе 313 сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, под номером 2. Покойный Чодри Мунир Ахмад закончил джамия в 1978 году и получил степень миссионера, и затем он служил в разных местах в Пакистане. И также он получил возможность служить на должности Мутамид Маджлис Худамуль Ахмадия в Пакистане. В 1981 году он был отправлен в Америку и служил там до 1990 года, и после этого вернулся в Пакистан. В 1994 году его снова отправили в Америку, и он до конца своей жизни прослужил там в общине. Он сыграл огромную роль в создании MTA International Teleport America, международного телепортационного центра MTA в Америке. Раньше там была маленькая станция для трансляции программ MTA, и он приложил большие усилия для развития этой студии и открыл новое отделение для трансляции программ MTA в Южной Америке. Я назначил его директором MTA в США, и он с большим усердием и энтузиазмом овладел техническими знаниями, не обучаясь в специальных образовательных учреждениях. И он самостоятельно и с большой страстью овладел этими знаниями. И он прекрасным образом руководил деятельностью этого телепорта и довел его до высокого уровня по всем техническим аспектам. Он оставил супругу, одного сына и 2 дочерей. Его дети написали: «Он всегда уповал на Всевышнего Аллаха, и в трудные времена он только молился и возносил мольбы. И он учил нас использовать все возможные средства и затем полагаться на Всевышнего Аллаха». Его отличительным качеством было гостеприимство.
Его дом всегда был открыт для гостей, и он всегда наставлял нас поддерживать прочную связь с институтом Ахмадийского халифата. В последнее время он долго болел и время от времени лежал в больнице, и когда он лежал в больнице, там он тоже работал в МТА. Одним словом, он проявил наивысший пример служения человека, посвятившего свою жизнь служению религии. Мирза Макфур Ахмад Сахиб, амир общины Америки, пишет: одним из его качеств было то, что он с большим усердием и большой сосредоточенностью работал в своем отделении, чтобы сделать его лучше, и он никогда не отказывался оказывать помощь в делах общины и делиться своим временем и знаниями. В некоторых делах общины он с большой радостью и усердием помогал мне. А если он получал какие-то знания, которые могли быть полезны общине, он сразу же сообщал об этом администрации общины и обращал их внимание на это. Он полностью подчинялся системе общины, и своими поступками и словами он свидетельствовал о важности подчинения системе общины. Он был преданным и полностью подчиняющимся институту Ахмадийского халифата. Он всегда был готов принять все повеления халифа времени и следовать им. И я всегда видел, что он с большой активностью старался следовать желаниям и надеждам халифа времени. Амир общины Буркина-Фасо, который является его родственником, пишет: в детстве, когда ему было несколько месяцев, он сильно заболел и уже думали, что он не выживет. В эти дни в нашем районе по делам находился Мауляна Гулям Расуль Раджики Сахиб, и мать покойного с большим беспокойством привела его к Маульви Сахибу. И, вручая его, ему сказала: «Маульви Сахиб, он умирает». И при этом она сильно плакала. Хазрат Маульви Сахиб взял ребенка на руки и сказал: «Он выздоровеет, посвятите его служению религии». И таким образом он с детства стал вакфи зиндаги, посвященным служению религии. И потом он рассказывал мне, что Маульви Сахиб наставлял его читать суру Аль-Фатиха на утренней линейке в школе, поскольку я плохо учился. И после этого я всегда читал эту суру. Шамшад Насир Сахиб, миссионер, пишет, и почти все написали об этих его качествах. Он полностью подчинялся повелениям халифа времени. Он часто болел, но никому не давал понять, что он болеет и страдает. Он всегда был занят своим делом и провел свою жизнь, служа с большим усердием. Ему было доступно решение всех вопросов. Он глубоко все изучал и затем давал наставления другим миссионерам. Он был отличным администратором и всегда с добротой относился к своим коллегам, он был очень гостеприимным. Об этом его качестве написали не только его дети, но и другие люди тоже засвидетельствовали это и написали об этом. Далее он пишет: он всех встречал с улыбкой, был очень спокойным по своей природе, однако он обладал мужеством, и Всевышний Аллах наделил его удивительными способностями. Когда четвертый халиф обетованного Мессии поручил ему изучить антенные системы земных станций спутниковой связи и телевидения, он, будучи миссионером, глубоко изучил их и затем добился в этом больших успехов. Раньше, когда они начали устанавливать свою антенну для трансляции программы МТА в Америке, для этого им приходилось получать разрешение у соответствующих учреждений. К ним приходил инспектор из этой организации, но он отказался дать им разрешение на трансляции и не подписал их заявку. И он написал мне с просьбой молиться за это. И я ответил ему: продолжайте стараться и молиться, и иншаллах, Аллах Тааля поможет вам. Спустя некоторое время к ним пришел другой инспектор, который был родом из Ганы. Когда он услышал об общине, он сказал, что в Гане он учился в Ахмадийской школе, и он сразу же подписал их заявку и дал разрешение на трансляции. И это было проявлением особой помощи Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах, благодаря его усердию и мольбам, положительно решил этот вопрос.
ये भी अल्लाह ताला की खास ताईद थी, उनकी मेहनत और दुआ से अल्लाह ताला ने इसको भी आसान कर दिया काम को। Миссионер Лайк Муштак Сахиб из Суринама пишет: «Однажды покойный совершил рабочий визит в страны Южной Америки, чтобы получить информацию о качестве сигнала канала МТА в этом регионе. Он провел в Суринаме 3 дня, и, обращаясь к нам, он сказал: «Халиф времени отправил меня для определенной цели, и я буду делать только это, поэтому не составляйте никакой программы поездок и путешествия». И он постоянно занимался только тем, что изучал качество сигнала МТА, обходя дома мусульман Ахмадии. И он обращал их внимание на то, чтобы они смотрели программы МТА. И он решил все проблемы с трансляцией программ МТА в этом регионе и научил их тому, как их следует устранять. Однажды он рассказал мне, что некий миссионер жаловался на то, что они 7 лет учатся в джаме Ахмадия, а их назначают работать в офисе. Иногда некоторые миссионеры жалуются на это. Чодри Мунир Сахиб ответил этому миссионеру следующим образом: «Халиф времени лучше знает, кого, куда и куда назначить. Я тоже миссионер, и последние 15 лет по указанию халифа времени я работаю в телепорте, и у меня всегда под рукой находятся инструменты, и я выполняю также и технические работы. А если халиф времени прикажет мне подметать улицы, то я с большой радостью буду делать это и назову себя уборщиком». Однажды Хазрат Обетованный Реформатор в одном месте также сказал: «Наступит время, когда в наших офисах будут работать миссионеры, и не будет необходимости брать на работу в офисах других людей. Поэтому каждый миссионер должен освободить свой разум от таких мыслей. Они могут быть назначены для любого служения. И если они учились в джаме Ахмадия, то очень хорошо, что они обрели религиозные знания. Они должны использовать эти знания везде». Галиб Хан Сахиб, руководитель студии МТА в Америке, пишет: «Покойный всегда старался самостоятельно выполнять каждую работу, он сам заботился о сохранении архива, он сам следил за режимом работы служащих, и он сам следил за работой сайта МТА. Сам убирался в здании и всегда думал о том, как улучшить качество трансляции МТА. Он с мягкостью и добротой относился к своим коллегам, был отличным администратором, обладал такими сильными качествами, как решимость и мужество». Мирза Мухаммад Афзаль Сахиб пишет: «Я был знаком с ним в течение 56 лет. Мы вместе приехали в Америку. Он был преданным институту Ахмадийского халифата. В 1974 году он был удостоен чести быть заключенным на пути Аллаха. Он был воплощением искренности и преданности, служил с чувством любви, был очень организованным. В его натуре отсутствовал отказ от служения. Я всегда видел его в качестве Султан-э-Назир, победоносного помощника халифа времени». Зафар Сарвар Сахиб пишет: «Когда в Америке начал работать телепорт МТА и начались трансляции программы МТА, покойный попросил 4-го халифа обетованного Мессии прислать с ним инженера для выполнения технических работ. Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии ответил ему: «Постарайся сам стать инженером». После этого он сам научился этому и приобрел знания в этой области и с большой уверенностью совершил дела, связанные с этим. В течение 29 лет он служил в МТА, несмотря на то, что он долгие годы страдал болезнью сердца. И сегодня, благодаря ему, и в Северной, и в Южной Америке транслируются все программы МТА». Доктор Хамидур Рахман Сахиб из Лос-Анджелеса пишет: «Покойный был отправлен в Лос-Анджелес, и мы вместе с ним купили землю в городе Чино и сразу же приступили к строительству мечети. Покойный был очень бесстрашным, смелым и уповающим на Аллаха человеком. Он пришел в офис мэра Чино, чтобы познакомить его с общиной, познакомил его с общиной и попросил его дать разрешение на строительство мечети. Однако мэр с большой яростью сказал: «Здесь ни в коем случае не будет построена мечеть», и добавил: «Это будет возможно только через мой труп». Услышав его ответ, Чодри Сахиб встал со своего места и с большой страстью сказал: «Уважаемый мэр, мечеть — это место служения Всевышнему Аллаху, и она обязательно будет построена». И, альхамдулиллях, мечеть была построена, и этот мэр пришел в мечеть и попросил прощения, и затем он много раз посещал эту мечеть. Одним словом, покойный был бесстрашным человеком.
Хамад Сахиб, миссионер, который тоже является его родственником, пишет: «Сначала, когда меня отправили служить, я столкнулся с некоторыми трудностями. Он с большой любовью выслушал меня и с большой мудростью дал мне наставления и разъяснил мне, и таким образом все мои трудности и проблемы решились. Я всегда получал у него наставления во многих делах». Мунир Шамс Сахиб, директор МТА, пишет: «Когда система телепорта начала работать, покойный работал прекрасным образом, и одним из его качеств было то, что он перед каждым делом советовался и старался сэкономить средства общины. И он покупал только ту технику, которая была крайне необходима для работы. В каждом его слове и поступке проявлялась его безграничная искренность и преданность Ахмадийскому халифату. Он в буквальном смысле подчинялся каждому слову халифа времени. Он был директором телепорта МТА, и в нем отсутствовала всякая показуха, тщеславие и самовосхваление, и он никогда не говорил, что какое-то дело или успех достигнут благодаря ему. Он работал с большой скромностью, и заслуги за совершенное дело приписывал другим работникам. Я тоже лично свидетельствую о том, что он с большой преданностью осуществлял свое служение. И он проявлял бескорыстное усердие ради того, чтобы на всем американском континенте транслировались программы МТА. И он давал свои советы в том, в чем считал нужным, и мне он тоже постоянно писал об этом. Он не любил придавать себе какую-либо важность, он только с большой страстью старался выполнять порученное ему халифом времени дело. Да простит его и смилуется над ним Всевышний Аллах и возвысит его степенями в раю». Имя второго покойного Абдурахман Кати Алла-Нур Сахиб из Кералы. Он тоже недавно скончался, инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Аллаха он был муси. В возрасте 16 лет он принес обет верности посредством своего дяди по линии матери Мауляна Мухаммада Альви. Покойный регулярно соблюдал посты, совершал все пятикратные молитвы и был очень искренним к общине. Он был простым и смиренным по своей натуре и добрым человеком. Он всегда старался, чтобы в каждом его деле религия была на первом месте. Его сын пишет: «В нашем воспитании он всегда ставил религию на первое место. И утром перед школой он отправлял нас на 2 часа в медресе, и ночью перед сном он регулярно говорил нам читать священный Коран». Супруга покойного скончалась 3 года назад. Он оставил 2 дочерей и 4 сыновей. Один из его сыновей, Шамсуддин Малабари, служит в общине в качестве старшего миссионера в Кабабире и не смог присутствовать на похоронах своего отца. Пусть Всевышний Аллах одарит его терпением и стойкостью, и пусть он возвысит степени покойного в раю, просит его и смилуется над ним. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر